Всем желайте добра, даже врагам, и молитесь за них. Силен Господь зло превращать в добро. Тогда Он так вразумляет того, который обижает ближнего своего, что тот приходит к сознанию и просит прощения, который досаждал, да, вымогал, да обижал. Потому что все Он, все им, и все от Него Он благодатью Своей преображает все. Переделывается человек, человек становится иным, сразу же, как касается благодать, как и Закхея, коснулась благодать. Этот жадный человек никогда никому ничего не давал, а только граб. Господи, полымение мое отдам мне, ко всем обидик воздам четверицы. Вот так бывает у Бога.